Откуда ты? Краснодар. Понял, о чем общаешься? Да, вопрос есть. Тут уже с юристами, с вашими, сколько общаюсь, опять. Ну, никто не может мне задать один вопрос. Н не могут вам вопрос задать? Нет, ответить на мой вопрос. А, ну задавайте. Как, каким образом Януковича сбросили с, вла с власти с 2014 -го года? Вот когда вы на основании чего только не надо рассказывать, что там убежал, там ну, это что. А основания, то есть юридические какие-то есть? Да, есть, почему нет? Я просто слова Януковича включу, где он в Ростове сам же на этот вопрос и ответил. Я даже буду молчать, мне не нужно отвечать вместо Януковича. Достало время. Мне сказать о том, что я намерен продолжить борьбу за будущее Украины. Против тех, кто пытается оседлать ее. И я решил об этом публично заявить. Никто меня не свергнул. Я вынужден был покинуть Украину от непосредственной своей жизни и жизни своих близких. Ваше утверждение имеет очень много манипуляций, и ваше утверждение с вопросом некорректное. Никто Януковича не свергал. Я закончил, можете говорить. Я услышал вас, и услышал это. Ну, это же понятно, что. Но дело в том, что юридически он же не покидал пост свой, нет? Покинул пост, когда мы выбрали нового президента. А как стар? А куда старый делся? 20 февраля Янукович с оппозицией с представителями Европейского Союза заключили договоренность. Где в течение 6 месяцев должны были провести выборы, 9 месяцев должны были провести выборы президента Украины и выборы депутата Верховной Рады Украины. вот согласно этому Этой договоренности мы провели выборы. Вот, люди, граждане Украины вышли, воспользовались своим конституционным правом, проголосовали за кандидатов, которые там были. Янукович почему-то не объявился. И победил у нас тогда Порошенко. Нет, подожди. Как Порошенко? А как же ж, э, АТО? А как же... Мы сейчас говорим не про Ато, а про Януковича. Я только что первый человек, который вам ответил на ваш вопрос, потому что вы же говорили, что никто не может ответить. Во-первых, Януковича никто не свергал, об этом он сам заявил. И, в принципе, никто не установил факт какого-то переворота. Во-вторых, следующего президента мы выбрали согласно Конституции и закону о проведении выборов. Следующие теперь вопросы. Следующие вопросы еще раз, я повторяю. Еще раз. Янукович от власти не отказывался. С должности президента не уходил. На каком основании его свергли с власти и поставили Турчинова? Я только что показал вам слова Януковича, где Янукович по очереди. У вас культуры общения нет. Вы задаете вопросы и перебиваете. Я не буду дважды повторяться. Вы только что смотрели видео. Все, на этом точка. Меня не интересует ваше вопросы на которые вы уже получили только что ответ не от меня лично от президента экс-президента украины виктора януковича он не сказал что я отказываюсь от власти такая кого это интересует мы выборы провели и выбрали нового президента ну, естественно хорошо еще раз повторяю вы не ответили на мой вопрос а мой вопрос был того кто когда и каким образом януковича от от власти отстранил он говорил что да Вопрос есть, но он не сказал, что я ухожу, я там подписал какой-то документ, я там что-то сделал. То есть документально это не подтверждено. Так мы Януковича и не устраняли. Я же говорю, мы провели выборы президента Украины. Вот, то есть 25 мая у нас состоялись выборы президента Украины, где победил Виктор, э, Петр Порошенко. Все. Через три месяца Петр Порошенко по конституции зашел и стал президентом Украины. До прихода э, Порошенко э, полномочия Януковича исполнял э, Турчинов. На основании чего? На основании постановления Верховной Рады Украины. Не было такого постановления? Есть, есть. Можете открыть сейчас. Вы сидите перед вторым девайсом. А нет, я прочту, почему бы и нет. Давайте прочитать. Постанова Верховної Ради України від 23 лютого номер документу 764 7 про покладання на голову Верховної Ради України виконання обов'язків президента України згідно зі статтею 112 Конституції України, враховуючи, що президент України Віктор Янукович сам усунувся від виконання конституційних повноважень, Верховна Рада України постановляє. Покласти на голову Верховної Ради України Турчинова Олександра Валентиновича виконання ним обов'язків президента України згідно зі статтею 112 Конституції України. Ця постанова набирає чинності з моменту її прийняття. І от 23 февраля в 2014 году Турчинова назначили його президента України. Це прекрасно. Ви мані хороший... Вопросов нет. Как Янукович самоустранился? Где заявление его, документы подписаны, что он самоустранился? Как высший орган парламентского-президентского парламентского президентского государства Верховная Рада Украины без просьбы Януковича может установить факт его устранения, самоустранения и любого другого вида, который не запрещен Конституцией Украины. Поэтому еще раз, высший орган Украины в парламентско-президентском государстве постановил, что президент, который убежал, вот, не выполняет свои полномочия. Чтобы далеко, чтобы далеко не уходить по очереди культура общения, чтобы далеко не уходить, заходите сейчас на сайт kremlin.ru, это сайт президента Российской Федерации. Смотрите интервью президента Российской Федерации на Валдае в Сочи, если не ошибаюсь, 7 октября в 2014 году. Ваш президент сам заявил, что Россия отправила российские спецслужбы, чтобы те вывезли президента Украины. Вы, во-первых, вторглись на территорию Украины, начав аннексию Крымского полуострова, во-вторых, своровали нашего президента. Поэтому Верховная Рада Украины в таком моменте, вот прям очень тяжелом поступила, согласно Конституции. То есть, вы закончили, можно? Можно? Ну, говорите, говорите. Смотрите, вы не ответили мне на вопрос. Вы говорите, что сбежал. Слово «сбежал» нет такого слова. Раз. Это первый раз. Второе, вы начинаете Российскую Федерацию... Я сказал, своровали президента. Отлично, отлично. Это где-то было законодательно что-то сделано. Это прямое заявление Путина, который заявил, что ваши спецслужбы вмешались во внутреннюю ситуацию Украины и вывезли президента. В Будапештском меморандуме, меморандуме, припомню, вы... Пообещали не влазить в наши внутренние конфликты. Поэтому еще одно нарушение с вашей стороны. Меморандум, хорошо. Давайте сначала с последнего вашего. Меморандум это не закон. Не, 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 ты, ты не прыгай с теми на тему. Мы продолжаем ту тему, в которой ты до сих пор не разобрался. Как же так Янукович потерял свой пост? Ты до сих пор не виляй, не получится. Хочешь съехать с темы? Ну хорошо, меморандум я тебе позже расскажу. Так смотри. я не съезжаю с темы, мы не закрыли тему, в которой ты еще не разобрался. Тема следующая: как Янукович потерял свои полномочия? Тот же меморандум, тот же меморандум, как и ваши Минские соглашения, вы можете заслужить. Вот, я и... прекрасно понимаю, что Российская Федерация не выполняет свои обязательства и действительно те договоренности, которые она подписывает люди, которые с ней подписывали и страны, просто выбрасывают. Потому что Россия позже говорит, мы не собираемся выполнять, мы ничего не знаем. И вы только что сами прокомментировали вот это. Поэтому еще раз, Россия влезла во внутренние конфликты Украины, своровав президента Украины и начав войну против Украины. Возвращаемся к твоему утверждению, что якобы Януковича незаконно устранили. Монолог, когда вы мне сделали замечание, что я перебиваю вас. Я, когда начинаю говорить, вы начинаете говорить со мной параллельно. Так вот, вы тогда помолчите. Когда я скажу, потом вы скажете свое слово. Может? Ты будешь сижать с тем, я тебя буду перебивать и возвращать. Продолжаем тему, Якобы, незаконного устранения Януковича. Слушаю. Конечно. Вот, смотрите. Нет ни одного документа. В бы Янукович отказался от власти. То, что вы говорите, что он сбежал. Слово ваше это понятно, все вы так любите говорить. И поэтому вы его туда, куда вы, откуда вы взяли. Это слово сбежал. Нет такого слова. Оттуда, Пр... откуда ты, я понял. И да, ну это примерно как ты. Значит, сбежал он куда? Он сбежал. Харьков, да? да? Как ва ваш президент сейчас сидит там в Европе, он тоже сбежал, можно его тоже скласти, Он уже сбежал. Ну хорошо, мы не будем об этом говорить. Ваши, Вашими делами, вот, я, имею... я не могу понять. Ты утверждаешь, что Янукович должен написать какое-то собственное желание об его отстранении. Это где прописано, что президент сам должен обращаться с просьбой, чтобы его устранили? Спокойно, я не договорил. Ведись. Ты понимаешь, что ты манипулируешь и прыгаешь всеми на тему. Ты только что сказал, что Янукович должен был сам подавать заявку на то, чтобы его устранили. Это где такая процедура в законодательстве Украины? Пожалуйста, я могу объяснить. Нет, процедура в законодательстве Украины. Не с твоих слов, а где закон устанавливает обращение президента? Да, я объясняю. Значит, в, вашем, в вашей конституции... Написано, Статья что? Статья. Да, смотрите. В вашей конституции написано... Статья... Президент может от власти устраниться по двум или трем причинам. Первое ⁇ это здоровье. Потом специальное заявление президента. Еще раз, его никто не устранял. Ты зачем манипулируешь? Я тебе задаю вопрос где в законодательной базе Украины установлено, что президент должен обращаться с просьбой устранения. Ты зачем? Конституция Украины. Конституция статья. Украины. статья. Читай. Статья. статья. Статья 29, пункт 106. Читай. Открываем 29 статью. 29 статья. Так. Конституція України гарантує право кожної людини на свободу та особисту недоторканність. Забороняючи арешт або тримання під вартою беззаконних підстав та рішення суду, встановлює 72 годинний термін для перевірки. Що ти мені силаєшся? Вот смотри. Мені зараз тільки що твій юрист розкою ще юрист? Я только що прочитав з двадцять статтю Конституції України. Вычеркую, значит он меня обманул. Ну, ваш... с кем я общаюсь? С человеком, который ссылается на конституцию, которую он никогда не открывал. И манипуляция даже классно Типа это вообще не я придумал, это я с вашим юристом общался и это он меня обманул. О чем общаешься? Обо всем и ни о чем. Предлагай. Сам предлагай. Почему российские футбольные клубы не выступают в Еврокубках? Потому что мы. Как развиваются ваши клубы? Спокойно между собой или и развиваются, о чем. То есть у них нету каких-то приоритетов. Не, почему? Погоди, почему Европа это самое что-то главное? Можно так... вопрос? Да. Отвечаю я, потому что самые престижные, футбольные, футбол, самые престижные футбольные соревнования происходят на территории европейской части, если мы говорим о клубных каких-то чемпионатах. Хорошо. Почему мы должны считать, что это самое главное? Это не я считаю, это а считает так весь мир. Пускай считает. Но я понял, российские футбольные клубы не стремятся развиваться, потому что, как ты сказал, я, мне за футбол вообще не интересно. Вот реально. В смысле, ты сказал, что ты общаешься о всем. Я за футбол вообще тебе. Нет, ты общаешься да, о всем. Это об, же твои слова. Обо всем и ни о чем. Ты обо всем Фак, общаешься, а вот, я ты задал себе вопрос. Я вопрос по футболу. Я тебе сказал, мне не интересно. Тогда ты не общаешься обо всем. Ты... хорошо. Задавай ты вопросы лучше. О чем задавать? Война политика. Политика хорошо. В каком году Крым присоединился к Украине? В 1991 году. Нет. Да? Нет. Да? Нет. Да? Нет. А в каком году? В каком году Укра... ну типа Крым присоединился к составу Украины? В 91? -м? 1954, наверное. Нет. Нет. Был, состав, хорошо, ладно, окей. Если считаешь 91-м, тогда а в каком году Крым присоединился именно к России? Не присоединялся он к России. Он является по сегодняшний день частью Украины. Нет. Да? Нет. Можешь так думать. Я не пытаюсь переубеждать. Почитай. Когда ты задаешь вопрос по поводу Крыма, нужно упоминать 1954 год как год Советского Союза. И правильный вопрос, когда в состав Украинской Советской Социалистической Республики вошел Крым. Он вошел в 1954 году. А когда мы говорим за отдельное государство Украина, оно образовалось 24 августа 1991 года. Mm -hmm. Вот тогда можно считать, что эта часть стала частью всей Украины, то есть нового государства. А mm -hmm. по поводу Хорошо. России никогда он в состав России не входил. Молодец. А в каком году в состав России вступил Украина? Не вступал он никогда в состав России. Хорошо, окей. Смотри, Петр I был правителем, получается, какой страны? Московского княжества. Хм, От чего? России. Нет, врешь. Можешь посчитать. Ну, давай прочтем. Что мне вписать? Какие, какой страной правил Петр Первый? В каком году пришел Петр Первый и каким государством начал править? Ну вот опять же переименовали. Так, он пришел в 1682 году. Московское царство было. Так зачем ты мне врешь? А так читаешь свою информацию, скажи. мне. Так он пришел У в. в вас тысяч... Вся история перев. Пере... Тысячу раз. В смысле? Когда говорю, российская империя образовалась? Когда образовалась российская империя? Да. Смотри, я а так же как и ты, я посмотрю. В да, смотри, смотри, да. Смотри, Российская империя, так. Существование в период 1721 года. Все, а Петр Первый вот. пришел в 1682 году. Так куда он мог прийти? Смотри, я ввожу, какой страной правил Петр Первый? Петр Первый правил русским государством. Не было русского государства. Было, было, московское, было царство. Русским царем с 27 апреля. Еще раз. Он пришел в 1682 году. Первым российским императором с 27 апреля. Он пришел в 1721. Он года, пришел в 1682 году. Куда он пришел? Как Нет, называлось государство? Российским императором с 22 октября 1700... Ты мне задал вопрос, каким государством начал править Петр I. Он пришел до образования Российской империи. Именно поэтому я и тебе говорю, в 1682 году он правил Московским царством. То есть сперва он начинал с Московского царства, а уже в 1721 году он его переименовал. Смотри, Просто введи в интернете, какой страной правил Петр I. Ты с... дружишь? Петр Первый пришел в 1682 году. А Российская империя образовалась через почти 40 лет. Он пришел куда сперва? В 1600... Чего? В 72-м? В 82-м году он пришел. Ну, был ну. первым русским царем. Чего? Русским царем. Чего? Русским царем. Да я понял, ты говоришь, он был русским, не русским, а российским. Был первым российским где, где он правил? В России. Не было тогда России, не ври. Было. Как называлось царство? Была Россия. Но как, как называлось царство? Он был первым российским. Нет, я задаю совсем другой вопрос. Как он называлось царство, в которое российским... он пришел? Не, ну ты съезжаешь, так неинтересно. Какой смысл продолжать дальше общение, если ты не можешь отличить две даты. Дата, когда Московское царство переименовали на Российскую империю. И дата, когда пришел Петр Первый. Я тебе говорю, он пришел в 1682 году и стал править Московским царством. Ты мне говоришь, нет, 1721. Логический вопрос к тебе. Первая столица Руси. Первая столица, не было в Руси столицы. Первая столица Руси. Не было в Руси столицы. Первая столица Руси. Не было столицы в Руси. У каждой страны есть столица. Первая столица Не было столицы в Руси. Ладога, до свидания. Не было столицы.